Кратос! В глухой тьме огни надежды укажут путь. Пандора! Нет! Ты знаешь, зачем я здесь. Ты для этого привел меня сюда. Я найду другой способ. Нет, Кратос, другого способа нет. Пусти меня! Нет, дитя! Я уже не дитя! Мне больно! Кратос, помоги! Отпусти ее, Зевс! Твоя одержимость этим существом начинает раздражать меня, сын мой. Отпусти девушку, Зевс! Не заблуждайся насчет нее. Это одно из творений Гефеста, а не твоя плоть и кровь. Но говорить тебе об этом уже слишком поздно, спартанец. Твоя забота о Пандоре – жалкая попытка искупить убийство своей семьи, и она повергла Олимп в хаос. Посмотри, что ты наделал. Я вижу лишь то, что пришел уничтожить. Когда-то я сжалился над тобой, и это была моя ошибка, Кратос. А ты сжалился над этой тварью, и это станет роковой ошибкой для тебя. Она тут совершенно ни при чем. Нет, она всему причина. Отпусти ее! Как пожелаешь. Тебе не победить меня. Ah!
Пандора! Пандора, нет! Останови ее, Кратос! Не пускай ее в пламя! Я же должна это сделать! Ты знаешь! Прошу! Тихо! Кратос, ты знаешь, что другого пути нет! Не слушай ее, Кратос! Хоть раз за свою жалкую жизнь не подведи! Не погуби ее так же, как свою семью! Пандора? Твоих исканий, после всех твоих жертв, все кончилось очередным позорным поражением. Потрудиться после того, как убью тебя. Сразимся, отец! Покончим с этим раз и навсегда! Да, сын мой, время пришло. За тебя. Спартанец, я никогда не желала твоей смерти, но ты не оставил мне выбора. Твоя пешка подвела тебя, Гея. Может, тебе стоило выбрать кого-то другого? Довольно! Отец и сын умрут вместе! Yeah.
Отпусти в свою душу страх, Кракен! Не бойся, Клёпа. Мама, я боюсь. Они пришли за нами? Твой отец защитит нас. Сжечь деревню! Сжечь ее дотла! Папа! Кратос? Папа! Нет! Папа, не надо! Моя жена. Мое дитя. Как? Они остались в Спарте. Арес! Кратос, идем. Я покажу тебе дорогу. Надежды укажут путь. Ты видишь свет. Он изменит тебя. Пора распрощаться со страхом. Свет откроет истину. Сила прощения самой душе. Тебя простят, когда ты сможешь сам простить себя. Нет!
Страх заставил Зевса убить своего отца, Крона. Этот страх стал причиной Великой войны. Из страха Зевс пожелал убить тебя, своего сына. Страхом Зевс дурманит твой разум. Взгляни в глаза страху и срази его. Боги Олимпа покинули меня. И теперь... Ты не забыл этот день, спартанец? Я не позволю тебе погубить ее. Удачи тебе с этой жалкой потаскухой Пандоры. Тебе не изменить судьбу смертной. И делай этого, спартанец! Ты получил то, зачем пришел! Пощади меня! Умри, спартанец! Сегодня ты одержишь надо мной победу! Но потом, Кратос, окажется, что ты предал лишь самого себя! Ты поплатишься! Идем. Я покажу тебе дорогу. Умри, Кратос! Я создал тебя, и я тебя уничтожу! Скорее! Когда же ты умрешь? Умри! Трепещи, смертный! Освободи меня. Не слушай ее, Кратос. Хоть раз за свою жалкую жизнь не подведи. Не погуби ее так же, как свою семью. Все хорошо, Кратос. Чем больше рос страх богов, тем больше росла моя надежда. Сила, чтобы убить бога. Надежда дает силу. Вот почему мы с тобой здесь. Надежда — последнее оружие, когда все потеряно. Thank you.
выполнил задачу, Кратос. Люди свободны от ярма Олимпа, очищены хаосом. Теперь они готовы услышать то, что я хочу сказать. Оглянись вокруг, Афина. Весь мир лежит в руинах. Некому слушать тебя. Иди, если хочешь. Но сначала отдай мне силу, что хранилось в ящике Пандоры. Ящик был пуст. Этого не может быть. Я вижу это в твоих глазах. Моя сила помогла тебе убить Зевса. Она все еще в тебе. Разве ты не понимаешь? Когда Зевс собрал все бедствия и спрятал их в ящик, я страшилась того, что будет, если ящик откроют. Поэтому я поместила в этот ящик самое сильное оружие из всех существующих в мире. Говорю тебе, ящик был пуст. Пандора погибла напрасно. Она погибла из-за моей жажды мести. Ты ошибаешься. Моя сила помогла тебе убить Зевса. Я сама это видела. Если только... Конечно. Открыв ящик, ты выпустил все самые ужасные бедствия. В лицо богам. Ты изменил их. Сам Зевс стал жертвой этих бедствий. Вот почему он был так озлоблен, так желал твоей смерти. Его поглотил порок, страх. Я думала, что сила, что я поместила в ящик, все еще там. Все эти годы я думала, что ты использовал темные силы ящика, чтобы уничтожить Ареса. Но я ошибалась. Ты взял из ящика мою светлую силу. Откуда у тебя сила, с которой не смог совладать Зевс? Сила, способная одолеть даже страх. Она скрыта в твоем сердце. Надежда. Она жила в сердце, в плену твоей вины и стыда за содеянное. Ты смог убить Зевса, потому что что-то пробудило в тебе эту надежду. Что это было, Кратос? Надежда дает силу. Вот почему мы с тобой здесь. Надежда – последнее оружие, когда все потеряно. Что это было, Кратос? Я помню лишь то, что я потерял. Поэтому ты должен отдать мне эту силу. Я знаю ее истинную сущность и знаю, где ей место. Я верю, что ты поступишь правильно, Кратос. Не стоит. Ты обязан мне, Кратос. Я ничего не должен. Я сделала тебя богом. Я спрятала тебя от гнева Олимпа. Я помогла тебе отомстить Зевсу. Все кончено, Афина. Ты осмелишься пойти против меня? Опять? Моя месть свершилась. Нет! Принадлежит мне. Никто другой не знает, что с ней делать. Ты разочаровал меня, спартанец.